Ты меня слышишь? Не шуми, не шуми, не шуми. Вот. Есть курица с яйцом, а есть вот мальчик с кирпичом. Кирпичи — это вообще наше все. Вот люди счастливые тут живут, а? С утра до ночи, вон там же кто-то даже заколотил окна. Вот с утра... Нет, жарит. Вот это делать нельзя. Не надо так делать. Вот у людей нервы там стальные. Вот слушать вот это вот звуки вот эти. Ой-ой-ой, крики детские. Вот, и так вот он ходит уже где-то минут 30. Он ходит с этим кирпичом. Нет, только громыхать не надо. Ой, я не могу. Вот какие тут счастливые люди живут, а. Нервы как канаты. Так, пожалуйста, изящно, изящно. Так, чтобы не слышно было. Нет, нет, сползай сам и бери. И послушай меня. Не шуметь. Не шуметь. Носить носи. Шуметь не шуми. И не громыхай им. Не громыхай. Это у нас локомотив. Он сказал, это поезд, у которого один только локомотив. Вагончиков нету. Ой. Устал. Устал? Может, ты дом построишь, а? Давай построим дом лучше. Это будет краеугольный камень и еще пару веточек. Да. Нет, пожалуйста, не громыхай. Это будет так, и еще положим палочки, и будет дом. И вообще нам уже пора, уже темнеет, 4 часа. У нас сегодня часы перевели. Что где? Палочки? Ну, мы спрячем этот кирпич, в следующий раз мы его найдем. Где спрячем? Ты такой чумазый, это вообще, у тебя вокруг рта все грязное. Ой, это вообще прям пылью покрылся. Пожалуйста, осторожно. Уже темнеет, 4 часа. Мы сейчас домой пойдем, уже темнеет. Ой, у меня уже голова от всего от этого. Я вот думаю, а как же вот они летом окна открывают и вот это слушают, вот это дреньканье целыми днями. Это же изо дня в день, изо дня в день. Так, осторожно, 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 дети. Дети идут. Осторожно. Девочки идут. Вот такие девочки. Help, help. Вызывай спасателей. 911. Команду Дино. Команда Дино. Команда Дино. Прилетают, спасают, вытаскивают в последний момент всех. Они вот этот вот. Они такую подушку надувную раскладывают и все. Ой, у тебя такой грязный ротик. Слушай, дай-ка я тебе вытру, а. Получше, да? Получше стало. А то прям чумазый был какой-то. Вот уж точно чумазый. Вызывай спасателей.
Все, солнышко садится, становится... Мама! Что? Один! Помоги, помоги. Подставляю руку. Спасаю в последний момент. Руки такие грязные. Спасибо, мама! Спасибо. Да, ой, какие Ужас. Пойдем домой. Дина! Да. Команда Дино. Смотри, лицо только не ударь, хорошо? Дина! Лицо только не ударь. Это дом Дина! Это дом Дина! Это так Дина! Команда Дина спасла? Дин! А не изюк! Ты же сказала, что это локомотив у тебя. Это посадик! Лок- Ой, это наш садик! Вон уехали нас! Может, домой пойдем, а? Нет, он еще подошел! Ой. Так, ну что, Джаред, уже пора, пора. Давай, уже темнеет. Часы перевели сегодня. Жарик, пожалуйста, аккуратно, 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 аккуратно. Не ударь никого и себя тоже, слышишь? Поезд, играет в поезд. То у нас были только машинки, сейчас у нас поезда появились. Томас стал интересен, то было неинтересно, а теперь стало интересно. Ну все, пошел туда. Сейчас до самого конца будет идти. Ага, ага. Ударил? Так вот, я тебе про это и говорю. Я тебе про это и говорю. Аккуратно. Тетя, смотри, тетя, не ударь. Напряглась тетя, осторожно. У вас нервы такие крепкие. Так, осторожно, осторожно, Джарик, осторожно, пальцы и так далее. Все. Теперь надо достать. Мы не ищем легких путей, нам нужно что посложнее. Достал? Ну ты вообще. Смотри, мальчика, вон там, видишь, мальчик Бэйби идет. Смотри, не ударь его. Аккуратненько, там сзади. Сзади мальчик. Смотри, аккуратненько, сзади мальчик тебе. Ну что я могу сделать? А вон смотри, Жарик. Wait. No. This is his brick. Sorry. Джарик, почти украли твой. Вот он. На, вот он. Смотри, почти украли. Я спасла твой этот. Его почти забрали мальчики. Вообще, это был, наверное, их кирпич. Отдай им. Они в него играют. Осторожно, Джаред. Отбили игрушку. Отбили мяч того мальчика. Осторожно, Джаред. Так, все, Джаред, нет, это так мы не играем. Это ты можешь кого-то травмировать. Все, забираю кирпич. Послушай, ты кого-то можешь травмировать. Пойдем уже, все. Устали, пошли, я тоже устала. Вот твой кирпич, но там нельзя. Можно кого-то ударить, и голова пробьется. И что будем делать? Будет нам большое-большое а-та-та. Пошли, куртка уже вся грязная, пошли. Я уже очень-очень устала, пошли. Спать хочется, голова болит. Трейн только здесь, на лавке, и вот на этом вот
мягком поле, полу. Вот это мягкое покрытие, где поле. Вот мягкое покрытие, только на нем. А лазить с кирпичом нельзя. Детки, внизу кого-то можно ударить. Придет чей-то папа, мама и будет так ругаться, так ругаться. Вон, смотри, рядом с тобой птичка, она сейчас себе клевать будет. Вон она, у лавки, вон она, улетела. Все, Джарик, все, играем только внизу. Ага. Ты понял? Ты понял? Да, не нравится. Вот покажи себя с самой плохой стороны. Ну ты понял, почему я запрещаю? Вот что-то настроение пропало. Ты же сам себя ударил этим кирпичом. А если кому-то? Думаешь, можно? Джарик, скажи пока-пока нашим зрителям. Пока-пока нашим зрителям. Потри то место, где ты ударил, потри. Давай потру, где болит? Покажи мне. Давай потру. Давай потру. Ну, потру чуть-чуть, вот сам потри. Хорошо. Пойдем домой уже, все. Настроения нету. Не надо туда, ну там же грязно. Нет, пусть едет большой, а маленький, говорит, там, где палец, это там трейн его, как бы, он представляет, что там... Спасателей вызывай, команда Дина. Наверное, был ураганный ветер. Ураганный ветер. Он переворачивает этот кирпич. Да? Ой, боже мой, какие здоровенные. Яму? Ай-яй-яй. Осторожно. Все, темнеет, скоро пойдем, приготовься. 10 минут, и мы идем. Все. Все, пока-пока, наши зрители. Не хочешь пока-пока? Завтра в садик. Что, выручили? Команда Дины вытащила. Ура! Теперь давай, чтобы салют был. Салют большой. Фейерверк. Мошки летают, комары летают. Вот они садятся прям. Комары. Ой-ой-ой-ой. Так, бутылку тоже отбили. Все нельзя, ничего нельзя. Ну вот девочки тоже носятся как ненормальные. Все как ненормальные носятся. Еврейские девочки, еврейских детей. Да? Что это? Дай-ка посмотрю, что это такое ты нашел. Это просто больно. Больно? Да, видите как? Ой, колючее ты имеешь в виду, колючее. Да. Колючее. Ну все, да? Кирпич мы только возим, как поезд. Но мы его никуда не бросаем. И вообще здесь комары кусаются уже. Что-то комары откуда-то вылезли. Вечер и комары. Вон они как все носятся. Вы посмотрите, что творится, а? Вот оно, американское питание, я так думаю. Мама! Спасли паровозик. Так, паровоз идет в Санкт-Петербург. Санкт-Петербург, слышишь? Вот видите, у еврейских мальчиков такие вот беленькие штучки и шапочки на голове. Да что там? Неужели бревно на рельсах? Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ой, там какая-то преграда, большая шина. Давай. Нет, ее не надо выковыривать. Выковыривать не надо. Представь, что ее просто объехать надо. Объезжаем. Ой-ой-ой, перевернулся.
Ой, ничего себе кульбиты какие. Ничего себе кувырочки. Видите, как он то нет. Вызывай спасателей. Нет, все. Все, да? Ну хорошо. Опять ураган? Да. Мы пока не закрепим, не успокоимся. Нам нужно 200 раз ураган, 200 раз спасатели, 200 раз что-то. Вот если он что-то там начинает фантазировать, вот ему надо много-много раз, одно и то же. Да, вот такие у нас игрушечки. Игрушечки 21 века. Ну ладно, всем пока. Длинные выходные у нас. Так, наш рюкзачок вон там. В общем, здесь очень шустрые дети. Я так обратил внимание, что прям вон, видите, как носится. Это просто в футболках. Вон что творится. Ой, они, мне кажется, вообще кого-то сбить могут. Вон. Так, осторожно, смотри. Так, guys, please, be careful. Watch kids. Яма, да? Ты что-то там выковырнул, что ли? Они носятся как ненормальные все. Как будто забеги века, забеги века. Джаред, осторожно! Джаред, осторожно! Слышишь? Они тебя могут просто-запросто сбить. Вон они обувь теряют. Они теряют обувь. Тебя могут затоптать просто. Давай, осторожно. Наш уже какой-то как улитка. Кто упал? Поезд? Локомотив? Да что ты? Это он показывает свою самую медленную версию, Джаред. Самую медленную версию. Обычно он как этот. Мы уже набегались тут, В футбол играли. Я не могу. Ты не можешь его сдвинуть? Да. Вызывай... Ты вызывай кран. Нет, там мозоль. Опять? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну это вообще какие-то худющие и такие-то сильные. Так, ну людей еще много. На площадке. Ну, вот я говорю, сейчас он показывает свою такую медленную версию. Вообще-то он обычно бегает. Он уже убегался. Но он сегодня не спал, поэтому я надеюсь, что мы сейчас пойдем спать. Ну как спать? В 7:30 пойдем купаться. Что ты нашел? Покажи мне. Это что? Уголек. Это золото и бриллианты. Кто-то потерял серебро. Слиток серебра. Это авось сейчас. Что? Это авось. Авось? Паровоз. Ой, май гад. Watch our kids. Да что ж такое, а? Сейчас я их всех построю. Ну это ужас. Жарик, вот ты сидишь вот так, они тебя затопчут. Сейчас затопчут тебя. Вон что творится, а? Вон они куда. Вот, тоже чьи-то кони. Да, вот ударился Жарик левой щекой, там на железяке, да? Покажи мне, больно сейчас или уже прошло? Покажи мне. Больше не больно? Давай аккуратненько.
Так, у нас там остался рюкзачок с тобой. Его не утащат? Слушай, побудь здесь, сейчас я пойду рюкзачок возьму. С этим кирпичом, они тебя затопчут с этим кирпичом. Потому что ты сидишь там, они вокруг тебя носятся. Мы там рюкзак оставили, Джаред. Мы там оставили твой рюкзак. Вон что творится, а. Вот они, вот они, вот они, спринтеры. А мы по силовым упражнениям в основном. Джаред, я оставила там рюкзак. Да. Вот, нашла ему задание. Сбегай, говорю, принеси рюкзачок Славке. А я посторожу твой кирпич. Нет, не там, не там, не туда побежал. Ну, пусть ищет. Хоть немножко кирпич этот мы уберем в сторону. Так, интересно, найдет он его? Здесь вот какие-то тихие люди. Вот здесь тихие. Да? Вот там вообще. Он несет, нашел. Тоже, видите, он ходить спокойно не может. Он бегает, бегает, бегает. Так, клади сюда. Давай, еще немножечко и все. Молодец, умничка. Нашел рюкзачок. Клади на лавку. Клади на лавку. Вот, да, все. Опять, да? Опять, что ли? Только... Ну, давай, вот так, по дорожке. Вот там, где вот это вот идет рельсы, вот по рельсам давай, по рельсам. Ну да, вот это вот поло... Да. Это только сын. Нет, вот эта полоска, она и есть у тебя вот... Нет, только сын. Машина. Ой, а это тоже. Это конфетти. Ты сейчас их все... Ой, ты сейчас их все соберешь, эти конфетти. Они все будут на твоих штанах и на куртке. Да, они прилипнут сейчас к тебе. Осторожно. Давай, попа, не вытирай ничего. Вот так, да, давай, вот так. Во, вот так, давай. Тяжело, а ты как думал? Нет, туда не надо. Мы не будем таскать. Вот так, да. Отдохни чуть-чуть, отдохни. Ой, ты такой чумазый, Вся куртка грязная, слушай. Вот вы когда-нибудь делали упражнения с кирпичом? Учитесь. Упражнения с кирпичом.